Тульские врачи рассказали о влиянии частого чихания на сосуды головного мозга. В Рио главный врача онкоцентра Дмитрий Истомин сообщил, что во время чихания давление в сосудах головы кратковременно повышается, но это не причиняет вреду организму и не вызывает дискомфорта. Кроме того, тульские врачи начали использовать функцию 3D-моделирования для исследования сосудов с максимальной точностью. Ну что ж, теперь можно чихать без опасений. Интересно, а кто-то действительно переживал, что чихание может навредить сосудам мозга? Может быть, следующим открытием станет влияние зевоты на работу сердца. Но если серьезно, важно, что медицина движется вперед и внедряет современные технологии. Потому что 3D-моделирование сосудов – это шаг к более точной диагностике и эффективному лечению. Дай бог, чтобы такие инновации действительно помогали людям. А мы продолжим чихать на здоровье.